Уважаемые дамы и господа, хотелось бы вас всех поприветствовать в этом уютном зале. Творческое объединение дегенерации. видео вас приветствует. У нас уважаемого режиссера Евгения Алгораш. показано три небольшие зарисовочки. Для начала милости э, просим. Давайте начнем просмотр. Будьте любезны. Свет в зале. Ура! Спасибо.

Na экологическая катастрофа. Убили человека! Убили человека!

мы посмотрим а, еще фильм а, режиссера Евгения Анка, который называется ⁇ Месть художника ⁇ Это социальная драма с элементами не знаю чего. Я его сам еще не видел. Поэтому а, с просим. Давайте начнем просмотр. АПЛОДИСМЕНТЫ Теперь будет раздача слонов от а дикой алькорской обезьяны. Кто не видел, человек может видеть. Ах, ну разумно, понятно, вам-то с ней похоже, да? Очень похоже. А? Нет, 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 нет. Хорошо, ну ладно, я сниму, потому что мне очень плохо видно на самом деле. Вот Но, да, так, я думал, что человек может видеть. Это может быть показом, поэтому маска очень-очень пригодилась. Ну что ж, друзья мои. По грамотой награждается за культивирование культуры северных народов в отечественном синематографе награждается Валерий Джипов. награждается владимир осмотров за то что он умеет красиво рисовать а второй степени за режиссуру награждается Игорь Свобода за лучшую роль драматического плана награждается владимир осмотров за то что он умеет правдоподобно умирать Типомом первой степени за лучшую режиссуру награждается Евгений Амду. Типомом высшей степени за лучший монтаж награждается Роман. А сегодня раздача всех слонов закончила. Друзья мои, хочу вас поздравить всех. Сереги мы вручим все вместе. С тем, что мы все-таки удовольствием провести это. сейчас лето. Народа нету. Но вообще, как вы сами оцените чисто по децибелам то, что вы сегодня увидели? По децибелам? Да, по децибелам. Нет, не по децибелам.